луна. Берег кружит над полями, желтый свет лучит из глаз. Я кружусь, как будто пьяный, начиная дикий пляс. Ой-я, ой-я-я. Ой-я, ой-я-я. Ой-я, Гость актуальный телефон Леди, народ. Я просто один вопрос. Здесь нет человека по имени Пуха? Нет. Никто не знает, кто это и где. Я знаю, кто это. Ну, я знаю, кого-то здесь нету. Она, скорее, она была в шестом домике в Пенерлайнере. Настолько сложненько. Кость, телефон Леди Ди, скажите, пожалуйста. Что? Леди Ди, телефон на кость. К сожалению, нет, у Тайрона. Леди Ди, телефон. У меня есть телефон. Капитан, это вы, я узнал вас. Народ, дурной вопрос, кому гитару передать? Там Тики стоит. Ну, да ты сказал, Тики там, давай. Ну, могу я. Она заходила. Мне нужно подъезжали, позвонить Леди Ди, так что не помню. Найти Тайрона, у Тайрона должен быть. А Тайрона где? Играть или нет? Играй. Его дорогу брай? Да. А, слушай, стой! Вернись сюда! Ладно, буду другой штуку. Зачем? Буду другой штуку. Сказать, кто знает телефон этой Леди Ди. Ой, Джем. Ну, есть телефон Тигры. Ты, судя по всему, ты меня явно раньше слышишь. Кажется. Слушай, а гладиаторы джемовские? Я же не всего джема знаю, я так по мелочи. Раз я говорю здесь, значит, тоже не знаю. Ладно. Сейчас будем разобрались, все, что надо. Вот будет на самом деле. Люди, которые, я думаю, что знают. Тему. Да, это не дорога в рай, но думаю, что тоже не все заснут. Я надеюсь. У меня есть телефон Тигры сейчас. Нафига вам твой Тигр? Нафига вам Ди? Это и на мои. Что ты будешь делать, когда превратится в притон твой дом? Что ты будешь делать, когда твой город превратится в Содом? Что ты будешь делать на пепелище? Еще не повтор припева, но тут такое. Это рефим. Это рефим.
Это фломастер? Да, фломастер. Ой, это плохо. Это он слабый. После фломастера меня хватит на полчаса. Третий день фестиваля. Есть варианты. Ну да, я вчера я горло не убил, не жалею об этом. Если бы не добрый, вот этого даже не было бы. Фломастер. Спасибо вам большое. Бэт, давай что-то еще такое, что может петь народ. А что может петь народ? Что-то вам известное. Главное, не арию, не пиши. А что еще петь тогда? Мельницу знаешь? Мы не знаю, но не играем. А Соломон еще... Соломон еще играл. Ой, я уже это говорил. Ой, Соломон еще играл. Соломон еще играл. Давай. Какой крыса. Я понял. Вот крыса, кстати, отличная мысль. Будет крыса. Потом будет крыса. И не море. Не море, это до следующего... Это нужно выпить очень много. И что, крыса? Да. Нас столько сейчас нету. Фу, поэтому не более. Я до сих пор с ужасом вспоминаю репертуар Министрелли на ту игрушку в конце августа. Там было все стрёмно, да, факт. После этого два пьяных товарища орали вот тоже, тоже что-то такое, что орали те уроды, у меня ночью на степи. Степи поражевший, уносил меня холм. Потом напомнишь, я расскажу. За душой моей грешной по пятам шел огонь. Это Львовья Господня, что на заре. Нужен был я сегодня умереть на костре. И ведь я от скуки затерялся в толпе, чтобы с горя и муки выпечь хлеба себе. Было все очень просто, горло острая сталь. Или надо просто отвезти тебя шваль. Обознались все право. Я всего лишь знаю. Не искал себе славы, не бронил Божий свет. Я скитались бесродный и на вещи похож. Ни к чему не пригодный мой заржавленный нож. Я вина не касался, слушал птицы листву, и вовек бы не взялся обучать виновству. Старый плащ мой изорванный, в кармане дыра, и накаркал мне ворон, что он утра. И вечер на книжниках, ты известен как черт. Самой жалкой из хижин твоим песням пошел. Ты купался в отраве и летал по ночам, и приказывать вправе и зверям, и мечам. Ты девок красивых и слепых врагов заколдовал силой своих клятых стихов. Пока дива дождешься приговора судьи, тогда посмеешься ты с осиной груди. Что мне стоит заклясть их, стражи рухнули в пыль. Кандалы на запястьях растеклись, будто гниль. Конь чернее, чем сажа, прибежал на мой зов. Пусть причислят, неважно, к легиону воров. Пусть погони и плети за спиною свистят. Словно ветер, я лечу на закат. Барбара, сегодня по опыту без куртки. Сегодня по опыту без куртки, да? По избежанию. Уже проверено. Слава Богу, что нашлась. Так куда наденьте? Не потянул. Чешурчик молодец сейчас. Да. Ну я ходила. А заказывала твой? Да, я потом ходила, раздавала. Обратно. Имущество. Пожалуйста. Ару, если вы не против, я тоже присоединюсь. Только да. Газочка. Да, запросто. Не, на самом деле я присоединюсь, а не начну петь. Вот подстава засада. Игорёк сразу же, в принципе, красно ставил, набрался волков. Так,
О, да, да, продолжай, сейчас я ее приведу обратно. Вот, продолжай, продолжай. Так вот, ты помнишь, там был Харди, был один гитарист по имени Ходос, да? Здесь интересно с девушками в лесу. Очень желательно такие тональности, как ля минор. И когда мы приезжали, он очень долго что-то орал, такое очень пафосное, красивое, рыцарь, и вот мордобой. Вот так. Я сейчас верну обратно тебе инструмент. А я все еще пил, я вот так пил с утра. Мне просто было напротив примерно ладошек видеть. Просто чтобы оно как-то было. Снимать было. Не сильно сбоку. Давайте разбавим. Все будешь видеть. А, может, тебя будет попроще. И вот у меня никому не мешаются, нормально? Не переворачивай камеру. Да, я просто его тут. Оператор не хорошо перетрезвал. Нет, это не голов, ничего. Ты так, я саду, сказал мне Мишка, что ежи копейка штука, что ежу в ему. Мне надо, чтобы он любит шоколад. А я ежиков люблю. Я от ежиков торчу. Я от ежиков шизею, хоть они по 3 рубля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А у Пити есть машина над машиной, кабина, из нее торчит нога, вся сиреневого цвета, будто вляпалась куда. Этот Питин звездолёт, он шизеет от ракет. А я ёжиков люблю, я от ёжиков торчу, я от ёжиков шизею, хоть и не по 3 рубля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А у Тани кукла Майки, блин, кукла, Тани кукла очень любит, кукла Майки на болтах, на шурупах и винтах. А я ёжиков люблю, я от ёжиков торчу, я от ёжиков шизею, хоть тяни по 3 рубля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Воспитательница Нюрка любит кабельщика Юрку. И когда он к ней приходит, этот выродок пузатый, он свой кабель там разложит и от кабеля торчит. А я ёжиков люблю, я от ёжиков торчу, я от ёжиков шизею, хоть они по 3 рубля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А я белочек люблю, я белочек шизею, хоть они по 3 рубля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Только не говори, что ты убежишь. Я убегу. Может, человеку пришедшему из Амстердама? Девочка. Тигра. Ну ладно. Или вот. О! Девочки, я иду. Мы тебя позвали. Я хоть и не девочка, но иди. Нет, вон, вон. Если ты не боишься, что я пенчиком тебя задеваю, то может... Не сильно боязливый. Тогда мне придется отползать. Прекрасно, то, что там девочка в диване, у меня возникает два вопроса. Почему там Рэбл и кто мы? Окей, что ты? Да. Я уже вопрос задавал. Мне что надо? Ребята, я хоть сегодня навешу песню, спой что-нибудь, спой что угодно. Да, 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 третий вариант. Да. Лидирует с огромным отрывом. Спой то, что тебе нравится. Русская! Не, вариант еще спой. У меня есть вариант, я думаю, поддержат все, продолжая... Продолжая тему? Да, продолжая тему, пробила еще тихо. Пробила еще тихо. А можно так, чтобы... Русская ушла. Так, чтобы душа развернулась и потом обратно свернулась. Хочешь, я тебе предложу необычный вариант? При человеке, который автор песен, не пою его песен, мне стыдно. Да, дорогие, дети ушла, и она, скорее всего, не вернется. Не, она сказать только, если не придет. А, тебя 19. Жена здесь нет. На сервер. На сервер. Ребят, ребят, мне большой просьба. А можно не орать? На сервер, да. Можно не орать. Хорошо. Давай такой нетрадиционный вариант. Спой. Хорошо, ты играешь, я пою. Аня, не надо. Аня, тебе перцем еще выберу. Маша, я тебя слышу. Аня, мой дефинит. Я хочу за всех людей. Ты думала о справедливости, но забыла жизни своей. Ты думала о милосердии,
но забыла о своем пути. А впрочем, охота уже началась. Лети, мой голубь, лети. Пусть сокол чужой не догонит тебя. Забудешь ты быстро смел. Ведь там послание на лапке твоей. Все то, что я сказать не успел. Лети мимо стен чужих городов, где камень горячий нем. Лети над жаром красных песков в город Иерусалим. В город, чьи камни молчат и ждут, когда им снова запеть. Когда мои братья по ним пройдут от слез, не в силах смотреть за то, к чему я ближе сегодня, что здесь у меня в груди. Лети в часовню гроба Господня, и там на плиты пойду своди. О, я вошел бы туда босым, слепой от блаженных слез, как тот небесный Иерусалим, что выстроил нам Христос. Ты будешь сердцем моим живым, когда прилетишь туда, куда уже не войду босым путем земным никогда. Когда тебя выводят на стены, ты будешь почти что тверд. Освобождать из позорного плена ведет почетный эскорт. А у того был эскорт солдаты и толпа на стогнах пути. А у того был эскорт крылатый, но кто поможет нести? Я тебя выводит на... А, белый город, священный сон, больное сердце земли. Ведь ты хотел Голгофе, Раймон, вставай, за тобой пришли. Ведь ты хотел Голгофе, Раймон, пришел куда-то с крестом, Раймон. Ведь ты хотел Голгофе, Раймон, так и вот вы уже пришли. Самое слово. Дальше слово. А тут дальше про освобождать из позорного плена ведет почетный эскорт. Я забыла слова. Каменный путь, я так люблю тебя, мой Бог, хотя и знаю, что будет далее со мной. И через тысячи лет я пожалею, что там не лег, потому что все мы забыты в плоти земной. А там теперь я выбираю маленькой чести, правильной смерти, благу единственному на свете, когда эти забыл половину куплета. Русская, а может стакас? Ты Ивченковский, помнишь? Нет, ты только Зарю над Кавказом. Давайте по очереди. Ну хотя бы Зарю. А? Хотя бы Зарю. Ребят, я сейчас реально не сильно орать. Так, отдыхай. А, понял, хорошо. Давайте по очереди, но я гитару отдаю. Все, мучить я кого-нибудь потом не было. Кто Криса просил? Я просил. Многие просили. Хором. А это случайно алибара, не знаешь? Нет, внезапно. Я другой тут. Внезапно. О, Аид. Да, все. И Эльфу. Земля вращается вокруг своей оси, а также звездные пустые просторы. А мог бы мне нащупать эту ось, не так нужна сегодня точка опоры. Ведь бабушка в автобусе сказала, на таких обед ушли корабли и стаба. Я тот, о ком меня предупреждал когда-то. Я, может быть, хотел восстановиться в институт, но нам нужна вахтадая лапа. Я тот, о ком меня предупреждал когда-то папа. Земля вращается, а я и до сих пор не научился элегантно гнуть спину.
Любую стрелку я, конечно, проколю, но никого серьезно не кину. Я даже на работу пару месяцев ходил, там просыпаясь от соседского храма. А ведь факт, я тот, о ком меня предупреждал когда-то папа. Давайте больше простора вам. Ты поэтому просил меня туда перебраться. Знаешь, на самом деле я могу остаться здесь. Я как-то уже понял. Там на самом деле стоит. Тихо, пожалуйста. Сейчас, подожди, Это некий такой странный музыкант, который блуждает и что-то играет вместе с другими. Знаменитые песни про Тузика. Это не орательное. На самом деле, однажды была игра «Ведьмак», где мы сидели, я играла там Лютика, в
вторая ночь игры, мы сидим у костра, нам очень мило и хорошо, а у меня как раз, я очень много пела, у меня как раз ко второму вечеру, у меня голос сполз такой бархатистый тенор, знаете, у нас там кальян, прекрасные женщины, ну нормально, даем себя, да, поем баллады, а в 50 метрах от нас, наш фонтан, народ, три гитариста, совершенно прекрасные поставленные голоса и поют, блядь, сука, русский рок. В какой-то момент ребята не выдержали, они смотрят на меня и говорят, дорогой люди, ты можешь их заткнуть? Я говорю, ребята, я могу их заткнуть, после этого я ничего не спою. Они говорят, окей, годится, ну я не сделал богиню штаб. Так вот, это было оратель. У меня был шикарный случай, когда мы ехали в электричке с игрушкой какой-то, и, ну, я думал, мог здесь знать Петрика. Так вот, в одном конце вагона орал Петрик, в другом конце вагона орал баптистский хор. До кого? Так вот, мне дали водки и гитару, я Петрик заткнулся, и он вышел. Однажды, когда мы стали пели в двух лагерях, говорят, у нас была зона покрытия, вот она немножко пересекалась. Самый кайф был, когда мы пели что-то из мельницы с отставанием на полкуплета. Подожди, я не договорил. Прикол в том, что у меня есть мощный голос, но при этом у меня весьма относительный слух и умение играть. А где лосины? Или он уже отработал? Машка, шуток. Здесь еще, знаете, как просветка, ты в кексике все едешь. Поверь, скулей не мой, нас гонят в карай.
Там уже вижу желающие купить, все желающие купить. У нас там есть балкон. Да, все. Да ты что? Там даже есть пепельница. Ура! Все там живут. Пошли. Все желающие там явно не помню. Ну, по очереди. Сейчас буду путать аккорды, потому что всего 4. Но ответ на этот ответ, да, есть. Нет, больно. Тут мини-сверики пошли. Пошли, я там кушаю. Ну, а что? Нет, как же интересно. Песенка, наверное, с другой стороны. Вот теперь нет. Края квадратных парусов торчат над горизонтом. И нос драконий запах учуял издали. Ну можно я присылаю? Не-не-не, надо. Издали. Дальше. Мечами машут над башкой и нам кричат чего-то. Наверное, эти мужики нам пиво принесли. Визит непрошенных гостей как раз пришел с места. В Немдравке вечером вчера сосед штаны порвал. Сегодня эти паруса пущуем на заплаву. А в кошельках найдем монет соседу на фингал. На фьордах Скандинавии, наверное, тоска. Парням чего-то дома не снится. Да что побольше, чем на злой герой громче всех. Наверное, перебил вчера со мною, так бывает. Он прям дурашка на меня с костюри на башке. У нас таким с утра не наливают. Сердце скандинавии, наверное, москва. Парням чего-то дома не снится. Слушай, они уже сходились вдвоем. Ну, не, ну, как, можем это передать, можем. Да что? Упражнение вокалист. Это бой. Челлендж ассертед. Упражнение вокалист. Пол, сможете подышаться на еду? Не дай, это закуска. Ой, дайте что-то еще. Я не бросал, мы его так приняли. Не успел принять. Теперь не туда, правильно? Ага, Таня бросала руки. А, ладно. У меня рука. Загрузка. Вот этого точно не надо. Потому что будет удобно. Собрал кучу народа? Да. Ходи, Тайрон, уже. Пока я отрезвый. На, передай мне. Если там еще вспомнить в час. Как? Ну да. Любовь забудь. Однако полезно вспомнить в час рассвет. Поэта, четвертым грешникам земля, а небеса полны угрозы. Что-то там еще.
Ах да! Перед грозой так пахнут розы. Развергнутся небеса, и выйдут оттуда четыре всадника апокалипсиса, а за ними выйдет пятый. Включит мобилочку, и все четыре скажут. По Гэндам стайл! Блин, ну вот и что на такое отвечает? Отвечаю себе же. Хоть шестоперы запретили, но к ним я чувствую провал. Мы их на выбор привозили, но в циклы не допустили, а кожи мы не допустили. Хоть правая жига, хоть правая. Где-то рэм, кстати. Пусть бегает. Пусть бегает, пока бегает. Кто бегает? Рэм. Я просто уже бегает. Рэм. А какой рэм? Ну, рэм как раз вот тот, который... Что? Харьковский рэм. Ну, харьковский. Да, пусть бегает. Пусть вот где-то они там бегают. Бегают. Я их нежно люблю, но мой мозг сейчас не вынесет. Ну да, рэм я еще днем напою. Что? Рэма еще днем напою. А Патре? Боже мой, да он не просыхает. А Дехандре справился без моей помощи. Господи, они не просыхают, все ок. А Патре после визита на мой день рождения, по-моему, год назад... До сих пор не просыхает? Нет, получил прозвище алкогостя. Ну что, он пришел, оглянулся, вышел, вернулся из супермаркета, у меня папа огромный пакет всего. Падре может, да. Это сегодня Скай жаловался на Падре, что Падре ему дал стаканного спирта. Пауль Соль. Постоянно выходит спирт. Пауль Соль. Падре спирт, это, по-моему, очень даже... Не дам Падре всегда любит спаивать. Не чаще. А вот такое. Может, мы вчера разбирали сегодня точно. Падре слишком много общался с Донецком. А рикотошеньки? Ага. Давай. Вам рикотошки в ГЗ Москве. Сейчас прочитал, как Бингл. Нет, ты у меня операция нет. Что, дорогу? Ты можешь вернуть? Сказал, пожалуйста. Будет
как через это. Ну давай попробуем. Земных бродяг вышла так, что мы последний его вантем. И звезды взошли, и они глядят на тебя. И пока ваши голоса не слышны, ты фея гранитного свода, и ты иракец на тропе войны. Сын вымершего народа. Куда там движется номер твой бортовой? Курсом Ост или курсом Вест? Что там колышется над твоей головой? Северный мост или южный крест? Что? Ведь ты проезжал по разным местам, но так и не встретил места, где дизельный твой мустанг стал у ее подъезда. И снова твой протектор меняет дожди на суд, привычный круг дорожных хлопот. Ночь за окном и в сиреневом пламени пуш. Чертов мотор, скальп на капот и вперед. А у них в коридоре заметался звонок, как тембр его нахален. Ночь, как собака у самых ног. Но белые зубы скалит. А ты подбрось его, его ведь тоже ж хочется вдаль. Но что за счета? Проверь друзей. Но взгляд твой мимо, ты молча жмешь на педаль. Движение к ней, стремление к ней туда, где я сам обещал уйти. Взгляд прозрачный свете воды и ракет на тропе любви. Ты за нее в ответе, а ты и ракет на тропе любви. Ты за нее в ответе. Это очень, это декоративный момент. Призраки. Это сын Кики. А не внук? Все перекуривают. А я хотел немножко другую штуку сыграть. Не Медведева, не Медведева. Я хотел своего знакомого хорошего разрекламировать. Штука называется... А, ну тогда сын, да. Пророчный. Автор Олег Вишц из Киева. 95 лет. Это что-то выпало. Мою руку касается пальцами тонких строк на гитаре моей. Сколько лет мы с ней были скитальцами. Без огня, без любви, без друзей. Сколько лет по дорогам заброшенным шли нелепо, не зная куда. Но дороги зима запорошила. Товарищ учитель, ты говоришь, что ты хочу города. Очень сухими дети. Скоро ждет меня участь унылая. Я не спел, как был отдан приказ. Захохочет толпа постылая, а меня же казнят, свежий
посреди площади будет праздник у местных людей. Разорвут меня чертовы лошади ради прихоти и королей. Я играю со стен отголосками, наполняется эхом тюрьма. За окном трупы грузят повозками, в этом городе бродит чума. В этом городе бродит проклятие, избавление нет от него. Может, стоит мне просто позвать ее, не оставит меня одного. Я спою тебе песню хвалебную, что не спел королям всей земли. Ты оставишь мне силу лечебную, а всех прочих валятся в пыли. Ты оставишь мне жизнь в оправдание, ведь никто тебе песен не пел. Я успел, и сбылось предание, и все стало, как он захотел. Что забыли пророчества, перестали отбрасывать тень. До свидания, ваше высочество, до свидания, слабый был день. До свидания. Вот, если вы не против, я одну песенку все-таки спою. Да. Наш девиз не победим, открылим и воздадим. Это не я, а Паркузя. Ой, ищи.
в шапку и парки свои отдал. Пошел гулять в таверну и селился. А когда пришла пора отдавать руки слова, то вертетный бак и смех, а не оставив ни хрена. Ой, блин, да, сейчас. Сельцы и музыканты, мистели и ваганты, любят снять за кушкой пиво, груди девушек красивы. Все девчонки, когда виноваты, садятся на пиво, не кричите, не ломай, ломай, друг, придет другой. Этим музыкантам нам от этого приятно. Громко музыка играет, и не слышно, кто рожает. Точки не могу прям песни, строчки, все слова я забываю, по струне не пропадаю. Трудно надо полагать, я на музыку играть. Надо выпить кружку пива, а потом начать опять. Трудно надо полагать, я на музыку играть. Надо выпить кружку пива, а потом начать опять. Подум начать. Уйти поспать. У меня есть стандартный вопрос. А водички у кого-нибудь есть? Кола на балконе. Подождите, пожалуйста. Сейчас. На балконе я был жестоким бандитом. И вот у нас Санди танцет. Какая? Там глядя на глаза. Ну, тут школа. О, сок. Спасибо, господа. Я был на иконе с жестоким бронхитом. И вот у нас Санди концерт. Надо играть такое, я понимаю, что ни хреново. А тогда малым залом заведовал Вантола. И он такой говорит, плохо тебе? Я говорю, да. Он говорит, тебе бы что-то греть, да? Я говорю, да. Я говорю, только не очень крепко, я же уйду в ноль. Он говорит, окей. И дает мне такой шикарный компотик формата «Калина на маньяке». Его обычно вот фломастер в Запорожье его традиционно зовут демисезонка. Вот, потому что зимой пьют водку, летом пьют пиво, демисезонка, да. Ну так вот, и я вот так играю песню, так, глоточек, играю песню, глоточек, а он же подливает. А песня такая мягкая, такая прекрасная, и в одном глазу, не в одном глазу, только вот к концу концерта мы так разошлись, уже никаких лаж, я по струнам попадаю, и на арфе играю, все прекрасно, концерт закончился, я поставил арфу, встал и сделал вот так. Ладно. И тут я вспомнила, что через час мне играть на закрытии. Еще одну песню можно? Не-не-не, сейчас я открою. Слова Богатов. Музыка и Васик. Выходи, привольный мир. Безрассудством молодым жизнь умчится, как вода.
путь. Жизнь промчится, как вода. Смерть не даст нас ручки, не вернуться никогда. О, вешние денечки. Ба-ба-пара-па. Тыненько, это не очень. Да что с утра сидишь? Ты тренировался с кем? Ну, вчера это начал. Можно песню? Самое утро вчера это начал. Ты не спрашивай. Ингвина Вейтас. Я или нет? Я спрос. Мне надо вот конфетку. Ребят, внимание! Тут почему сегодня один мальчик пытался самому уничижиться и сказать, что он очень недавно в ролевом движении. Он сказал, ну это у меня всего третий юкон. Так вот, это у меня. Я ему тут же сказала, что а у меня всего четвертый. А у меня четвертый. Так вот, четвертый юкон. Последнюю ночь я наблюдаю эту, блин, картину. Мороз дозором обходит владение. Больше здравствуй. Я до тебя не смог дозвониться, мне пришлось тебя идти искать. Наш девиз непобедим. Окрылим и воздадим. Это правда. Что? Я Сережу Кузьмица спать уложил. На поезд я тебя на такси отправляю. На поезд я тебя на такси отправляю. Варианты нет. Ну, поговорим об этом. Возвращайся! А? Тишка. А? Место в машине. У меня билет уже. Мне не как вариант. Не вариант, мне надо пораньше. Русского вообще. Отличный день. Продолжая рекламу того же автора, который до этого играл, но эта песня абсолютно не такая. Ну, ну не пугайтесь только, ладно? Порой в местных широтах живут небольшие, чудные на вид, симпатяне зверьки. Ушасто, глазасто, пушистые такие и глупые с виду. Но не дураки, когда унюхают пищу, то сразу приходят, садятся и просят согреть у костра. Но вы не верьте, все это обманы, разводы. Только бы что-то сожрать.
Они расскажут, что сами не местный народец, и сами не знают, куда держат путь. А выпустите костру их, погреться немного, им только и надо чуть-чуть отдохнуть. Они не сами уйдут, едва уже станет, мол, погости немного, пора из них честь. А только спросят, а они что пришли с миром. У вас еды пахнет. Дайте им что-нибудь съесть. Им придет. Она шлына, жалота, наверное, большой. Заходит и топчет все то, что увидит вокруг. Так лес густой из густого становится редким. А редкий лесок превращается в луг. А луг затем постепенно, конечно, в пустыню. Когда поест всю траву, это чудо-зверье. Так вот, наест эти звери не могут поныне. Мол, дайте пожрать нам еще. Но вы не бойтесь, зверье это редкое очень. И вряд ли заглянет к вам на огонек. А я смотрю, у костра уже кто-то хлопочет. По ветру летит от еды запашок. Когда я шел, она отомстит тебе. Прошел, понимаете, весь этот лес, так что я очень усталый и очень голодный. Дайте что-нибудь съесть. Сейчас разозлишь. Песня про осин. Оса! Оса! Грузин! Грузин! Да не трогайте вы его, пожалуйста. Я как бы не собирался играть, но ты напомнил просто одну песню. Я сейчас просто собственно говоря, сказано. Можно на колечище удобнее. Вот хочу мужской сортир. Да, про двух динозавров. Ну именно вначале в мужской сортир. А что известно? Ну погнали, ладно. По пустыне рассказали. Я Даша разрешил вернуть. Естественно, я не спеша. Диванчик в том же явно не женский. Не спеша. Диванчик стал лежащим с котиком. А за ним во всю старость жарким потом обливаясь динозаврик семенил. Чап-чап-чап-чап. Да. Чап-чап-чап-чап. И тут большой динозавр остановился и сказал маленькому: динозаврик, если ты будешь за мной убежать, я выверну тебя наизнанку. И вот. По пустыне раскаленной динозавр шагал огромный, не спеша. Чап-чап, не спеша, чап-чап. А за ним вовсю стараясь, жарким потом обливаясь, динозаврик семенил. Чап-чап-чап-чап, чап-чап-чап-чап. И вот большой динозавр остановился и вывернул маленького наизнанку. И вот, по пустыне раскаленной динозавр шагал огромный, не спеша. Фантазия просто. Чап-чап, не спеша, чап-чап. А за ним вовсю стараясь, разным потом обливаясь, динозаврик семенил. Пач-пач-пач-пач. Пач-пач-пач-пач. Можно? Можно. Это прекрасно. Старая добрая детская песня. Что? Или там бурак? Пошел и не будет возврата. Нам утро готовит и радость, и новую тень. И новой надеждой согреет нас юное солнце. О том, чем хорош был и плох был сегодняшний день. Уже не вернется обратно, уже не вернется. А то, чем хорош или плох был сегодняшний день, уже не вернется обратно, уже не вернется. Проходят недели и месяцы, мчатся бегом. Мы вечно спешим к миражу послезавтрашней славы, а нынешней глупости, сделавши друга врагом.
Но нынешней глупости, сделавши друга врагом, уже не исправишь, мой мир уже не исправишь. И всем навевает глухую тоску вечера. Нам кажется вечер предвестником горькой утраты. Еще один день, словно плод по реке во вчера. Еще один день, словно плод по реке во вчера. И не будет возврата. Могу отдать? Да. Спасибо. Я играю? Я тебя припомню. Я еще не слышу. Я могу потом сделать еще один вброс. Что? У меня в Киштакане был неофициальный сеть. Нет, я поеду. Я не знала, мне это ничего не говорит. Это какое количество экзаменов? Я не сдавала на форму зеркала. Ветер гонит на балаганке, сильный дым. В чистом поле ураган. Я один. Стрелы молнии сверху вниз. А над лесом слышен свист. Это бес. Вот он, нежить из земли, черный плащ. А за ним ползут огни, слышен плащ. Из неведомых глубин жуткий бой. Смеется, что старик, примешь бой. Наглая морда. Или, может, ты меня не узнал, а не я ли тебе жизнь показал? Ты же все, чего просил, получил. Я ж такое для тебя отмочил. Ты же был, я помню, так рад заключить со мной подобный контракт. Вот и роспись не твоей ли рукой. Так чего же ты теперь сам не свой? Или дать ты захотел задний ход, но бесу отворот, поворот. Нет, не выйдет, парень, как ни крути, а должок всегда должок. Я слышу стоны людей, и опять в руке своей вижу меч, а на нем кровь друзей рубит с плеч. И опять шум крыла за спиной, и опять в глазах огонь неземной, и опять внутри вокруг круговерть. И опять тот, кто во мне сеет смерть. Это у нас было про сил, помнится. Да. Было. Было. Кстати, он в феврале в Киеве. Классно ему. Это еще не факт, но с большой вероятностью да. Что, не факт? Понимаешь, Дэн умеет так прокидывать. А если учесть, как некрасиво поступил тот организатор на московской стороне, то неизвестно. Но будет рано или поздно. А еще Тэм весной, возможно. Тэм Гринфилд. Тэм?
Да, Тем я хочу поездить. Тем сказала, что она поедет. Я ранее, кто мне нравится гораздо больше. Мне осталось найти кого-то в Киеве, кто поможет организовать это с киевской стороны, чтобы Тем приехала. Тем уже пообещала, что она поедет. Все, кто еще мог за гитару поезжаться, разбежались, что ли? Нет, я могу взяться, но я еще не могу. А, насчет Тем Слушай, я московский организатор, потому что есть почти любого исполнителя. И вы мне зал и народ встретите. Там три контакта, тот, который Павел Волченко, это я. Играл, забыл. Я сейчас эту штуку вспомнил, должен быть что-нибудь по дороге вспомнить. Ищет такими вещами почти не занимается, звонится стремно, а вот ко мне карты прикинуть. И еще одну штуку. Человек, который ведет Москву, я очень зол у него сейчас. Человек поступил очень некрасиво, потому что мы должны быть еще на слово вдвоем, но поговорить я на зелу, собственно, не сказала, что Сухоня, конечно, везет нас голубее, если я договорюсь с кем-то на ней, с той стороны, с Павловкой, вперед. Над великой рекой стоит тишина. Я в этом цепи, это же самый цепь станет. А воздух пуст и тяжелый, непрозрачный сух. Я пока не понял, что у них будет договоренность. Запись темного утра встает ото сна. А над миром летит непрекаянный дух. Он заводит тоскливую песню свою. Серый ужасом в лед наполняя сердца. Облетев в цитадель, он уходит на юг. И по черным плащам не увидит лица. А стены из каменных плит. Добрый отропя, песня смерти летит. Это значит, что скоро опять будет бой. И кровавая битва между светом и тьмой. И опять тишина, и опять ничего. Только тучи закрыли с собой горизонт. И холодные звезды над палой травой. Через сумрак горят маяком на восход. Даже два порядка. Сырый ужас людей и смертных косил. Но надежда жива, милостивец не пал. Гордый князь Ибрахим звонкий рог затрубил. Это значит, пора, час мщения настал. Поэтому я и не вижу, что мы здесь кого-то. Вы хотели войны, значит, будет война. Но ведь только во тьме и заметил ваш свет. В наших ножнах найдутся клинки из огня. И за все, что здесь будет держать в ответ. Это не да, сейчас, я в тексте я видел один вариант, в звуке сейчас совершенно звук другой, поэтому я просто два играю. Один за свет, а другой за тем. Вот так. Окей. Понял. Версию про Финансирт я не слышал. Ну, собственно, в звуке я слышал как раз версию, которая про Финансирт. Дерьмо сегодня выключил, когда я ждал визитки на сайте. Интересно. Все. После этого сходил пару раз за пиво. И все. Потом еще куда-то, да, еще и мусс. Ой. Он мечтал передать кому-то. Ой, да. Ой. Может, ты. Видишь, руки заняты. Давай, давай, давай. Так, давай. Вот, давай. Ну, человек желающий. Давай. О, круто, да. Да, отлично сливается, ну, хотя поет здорово. Старье. Старье это хорошо. Уходит в бой последний эскадрон.
А на войне, как на войне, жизнь подчиняется струне, которая зовется ля минор. Вот взят аккорд оркестром пуль в игре атак, командует незримый дирижер. Коль подыграешь сатане, кровь растечется по струне, сорвавшийся на ноте до мажор. Вот взят аккорд, лихой корнет, рискует всем, превозмогая боль. Сомнения топятся в вине, а нервы тянутся к струне с названием надрывным си Блять. Можно попытаться через. Ладно. Можно что-нибудь другое. Матчасти не знаем, нет, скажем так, нет, я классический вариант. Ладно, споем лирику. Расстроена или как? Она могла уже поплыть. Что-то хорошо с ней делала то, что. Так, раз. Нельзя играть ногтями на акустике. Какая? Без медиатора. Вот. Таким вот, такой вот, вот таким вот образом. Строится нормально. Моя любовь была ты. Розой алою в твоем саду, о счастье лишь мечтая, когда вдыхала дивный аромат. Теперь мне жаль, что не была безгрешная, что посидела роза безутешная, а мне пришлось наверх покинуть. Там не пришлось навек покинуть сад. Роняет слезы. Так, все, понял. Пусть кто-нибудь другой. Я еще допью. Ой, я уже сегодня пел. Столько народу, которого... Фармер, ой. Вот и хайфет. Понял, ладно. Ворота же нужны, надо отдохнуть. Варвар сегодня пел уже, сегодня очень ой, много. Еще. Крокодил играет. Ой, еще. Пиши еще. Дубинга, правда, уже нету. Я уже играл. Дубинга, правда, уже нету. Дубинга, вы же весь. Да, что-то как-то. Над полем кружит догоревшее солнце, уходит с небес. Если шкура сера и клыки, что ножи, не чисти меня Богом, стремящимся в лес. Лопухий щенок любит вкус молока, а не крови, бегущей из порванных жил. Если вздыбля шерсть, если страшен оскал, расспроси сначала меня, как я жил. Я в кромешной ночи, как в трясине тонул, забывая, каков над землей небосвод. Там я собственной крови с избытком хлебнул, да чужой уж потом докатился черед. Я сидел на цепи и в капкан попадал, но к ерму привыкать не хотел и не мог. И ошейник нет, чтобы я не сломал, и цепи, чтобы мой задержал рывок. Не бывает на свете тропы без конца и следов, что навеки ушли в темноту.
А еще не бывает, чтоб я сердце не достиг на тропе и не взял на лету. Я боялся отвык голубого клинка и стрелы с тетивой за четыре шага. Я боюсь одного умереть до прыжка, не услышав, как хрустит хребет у врага. Я мог там лихи кадром тебя немножко пробежать. Вот так день в доме светил огонек. Вот бы кто-нибудь ждал меня там вдалеке. Я бы спрятал клыки, я бы улегся у ног. Я бы тихонько притронулся к детской щеке. Я бы верно служил и хранил, и берег. Русская. За любовь, но не ждут, и по-прежнему путь одинок. Сбился, и охота не забыть, что в морду кружья. А все что? Отвлекся на коня? Ого, ладно, очередь. Я просто знаю, я про другие аккорды, я знаю, под драконовские аккорды. Это вроде сауромчевские. Мадемуазель, я в этом году не хватает, тогда. Пока я пойду покурить. Я уличный пес, подвал, в котором я рос, бывал со мною часто жесток. Учил быть первым всегда, от ушей до хвоста, и ненавидеть хозяйский свисток. Мой первый педагог, он отдавал мне все, что мог. Он был героем уличных драк. Он твердил, что только тот побеждает, в ком живет блюз бродячих собак. Удача за нас, мы уберем их за раз, и это без сомнения так. Но кружится в такт и ускоряет наш шаг блюз бродячих собак. Я не считал своих врагов, я не боялся их клыков, я не умел ходить с поджатым хвостом. Из всего, что в жизни есть, делись верность и честь, а все остальное потом. И в каждом новом бою тебе за шкуру свою со мною были друзья, это факт. Мы свято верили в то, что не забудет никто блюз бродячих собак. Удача за нас, мы уберем их за раз, и это без сомнения так. Но кружится в такт и ускоряет наш шаг блюз бродячих собак. Нас ненавидели те, кто трусли в темноте. Они считали, мы мешаем им жить. И лишь с учетом того, что 10 против одного, нас в результате смогли победить. И я дружу теперь с котом, я двери не люблю с окном. Мне доказали, что стар я для драк. И все реже ко мне приходит во сне блюз бродячих собак. Удача за нас, мы уберем их за раз, и это без сомнения так. Но кружится в такт и ускоряет шаг блюз бродячих собак. Блюз бродячих собак. Блюз бродячих собак. А, нежный. А я? Ну, пытаюсь. Кто там мельницу хотел? Кто-нибудь там? Все. Нет, там хотели мельницу. Наташа! А ты заводи, народ подойдет. Это оборот. Кто-нибудь с той стороны. Я только оборот не знаю, поэтому я, наверное, его где-нибудь испою. Не дотянулся. Я просто его не помню. А давайте что-то происходит. Золотые копытца стала тебе, сестрица, я за тобою следом лишь друзья. Черт, я не помню, как вот так. Я! Ладно, спрям другой. Мельница, что я помню. Уж бы опять больше работать. Она мне тяжело дается, я эту неделю подбиралась. Гребаные кавказские речи. Классика. Подожди, не знаю. Игорь, ты случайно, тебя ждала, не знаешь? А может, вы к нам? Ты заходи, если что, а то сейчас споет. Слый брат,
Смотри, восходит полная луна. Похвалим, блещет влага, миновая серебра. Один глоток, и нам пора мчаться вихрем по дороге сна. Пришпор коня. Пришпор коня здесь. Здесь трава сверкнула сталью, кровью алый след на конце клинка. Это для тебя и для меня два клинка, для тех, что стали призраками ветра на века. Выберемся еще. Есть время до утра. А, мой молодой король. Лихая доля одна, проведена. Неважно. Ты мой бессмертный брат, а я тебе сестра. И ветер свежий, ночь темна, и нами выбран путь. Дорога сна. По дороге сна не увидеть. Мимо котов лёг плащом, туман на плечи стал. Пей, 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 пей,
Вот это те выступления, которые надо записывать до без раунда 5 в 1, 7 в 1, потому что просто камера не сможет. Да нет, на самом деле, просто я буду так. Я буду там дальше. Песню, если я выдаю вот это дрожание. Игорь, давай, может, если осилишь, все-таки оборотня. Я осилил оборотня. Давай. Ребят, оборотня. Я, понимаете, оборотни, я осилю другого по одной простой причине. Вот ты сейчас спаешь, а потом я... Ты Степа сыграешь. Да, я не могу после этого нормально. Про бутылки, да? Да, конечно. Я просто знаю автора. Вот такая маленькая воронежская стена. Да ладно, я оригинал, вы потом перестебете. Услышишь? Окей. Давай. Не, ну я спою, на самом деле, если... Чертов мне молодцу, и на истинг я житель. Кручи газы полоса, грязный пол шагами мерить. Загрузка над Россией, кручены на стержень стяга. А доску свою зверю заливаю первой брагой. И с последнего так крысится незрелая луна. Что хочу, лица мне слышится, вы не милый бей. Там был
был еще... Да, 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 все, забыл. Нафиг, нафиг, это было давно. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Самый страшный зверь в лесу – это белочка друзья, да? А, да! Это белочка друзья. Белочка друзья. Прямой. Самая страшная белочка – это из ледникового периода. Можешь открыть балкончик чуть-чуть? Очень лучше. Да. Сейчас. Тут уже поют. Я же ми-ми-ми. Там проснись. Проснись. Нежданчик. Я хочу петь, но просто столько желающих. О, народ, а можно? Он сказал, что он хочет петь. Пой! На самом деле, тут же много желающих, поэтому поют. Сам виноват. Не осторожно. Ой. Сейчас. Можно у вас на балконе покурить? Да. Да, конечно. Можно. Ты покуришь. А что, я мельницы пою? Какие песни есть в мельнице? Нет, не помню. Воин-вереска. Воин-вереска, не помнишь тигра? Дороже, что я. Господин Горбунов. Хорошо. Это серьезно заявка на победу. Здоровье получается. Не легче, чем мне, да? Здоровье, она легче. Она все равно сливается с темой песни. Там вообще в случае попоем чуть-чуть тихих песен. Раскинулся крестом поверх долин вершины грез. Ты травы завязал узлом и плел не в прядь моих волос. Ты слал чужие сны, то бесконечное видение страны, где дни светлые от света звезд. Господином горных дорог назову тебя. Вот, кстати, пою. Кто сказал, что холоден снег? Перевал пройду и порог перепутье, перекрестье каменных рек. Погиб
твоих дней, чтоб никто найти их не мог. Подо льдом твое имя, господина горных дорог. Знаете, господа, когда мы репетировали наш концерт, да, который арфа, фортепиано, тромбон и полный пиздец. Диму положите. Извините, там ребенок там сидит, ребенок так сидит. Извините, все, я не мотивирую. И по столом, да. Да, все, я не пугаюсь. Ну так вот, фишка в чем? У нас самая жизнь была, когда мы репетировали князя, вот это. Возвращайся из небытия, мой князь. И тут наш Женя, человек-оркестр, сказал. Клавишник. Да. Он не только хочет. Ну, трамбонист, гитарист, вокалист и так далее. Чик-оркестр. Он сказал, что это очень четко аккорды в аккорды повторяет какую-то песню арии. И вот после этого мне перестроиться. Альбом первый. Нет. Тонкий намек. Или осколка льда, я очень жалею, что у меня тут нет распечатанных слов золотистой гавани и Ниццы. Нет. Я не поклонник Арии, сразу скажу. И здесь нет Чешира, я поклонник. Я не могу. Я поклонник Арии. Я поклонник Арии. Что на старая это золотистой гавани Ниццы корабли. Где ты лет моих весна? А в саду цветет сельдерей. А в арте мизере ремей. Ой-ё. А в саду цветет корнишон. Ура, гештальт завершен. Где-то лет моих весна. А в саду цветет ананас. Визитор у нас ловелас. Ну и так далее, там много вариантов. Можно это целиком? Что, инквизитор ловелас, да. Целиком можно? Я и не помню, понимаешь? Я помню слова, я всего этого не помню. Сегодня на фотосессии подбежали и сказали: ребят, вы не поверите, мы снимаем Леголаса. Что, мы снимаем Леголаса? Да, и там пришел мальчик, реально Леголас. Я посмотрел и подумал, вот сразу видно. Я еще не вспомнил, что там из Арии. Да, был у эльфов Леголас. Стал у гнома просто друг. Леголас. Первый раз. Вот. Правильно, как у вас было оно. Лора уехала, можно петь. Вчера была не против. Где вас искать, когда раздастся рок? Создатели чужих воспоминаний. Дима, я сейчас буду петь Леру Провансаль. Рачка. Пыль больших дорог покрыли строки жизни. Описание. Пора было. По-любому с тебя. Да. Ее поешь только ты. Как наш пенистый кубок наполняли цветы с облетающих яблони. Помнишь, как рассветное небо превращало гроза в скандинавскую гавань. Как рвались облака, тонкий взрыв благом крыла лебеди наши. Но последнего слова нас лишает судья и судья это время. Катись, вот, моя кибитка, припасть колес, полынный вкус напитка, щита былых угроз. Ангелы смеются, разыгрывая в корте мой удел. Там, где есть предел. Важно. Как на мокром песке мы во время дождя возвели нашу крепость. Помнишь, как на выпавшем снеге мы читали следы, как потерянный пас. Как умели мы в шелесте мокрой травы слышать роганский топот. Приговор приведем и в конце его смерть через жизненный опыт. Лишь в
площадей подымали мы наше ваганское знамя. Помнишь, как в сплетении дерев и под куполом звезд мы смотрели на пламя? Как по ветру летел пурпур наших плащей, как сердце летело у людей понятых. Время судит не нас, только бренное тело. Катись, моя кибитка, по лезвию ножа, холщовая накидка, песчаная скрижаль. Когда ж великий логос молчанием накроет этот мир, что ты крикнешь мне взглядом? Пока еще звучит призывный рог. Пока что живы имена и лица. Читайте в кольях больших дорог скрижали наши пыльные страницы. У меня есть идея. Сейчас, кому подожди, он чем-то угрожал только что. Ну подождите, ну. Просто я сейчас спою. Кто-то хочет убежать, и его просто так выпустить не может. Я сейчас ему спою Терру Провансаль, после этого он не убежит, потому что буду петь истину. Ну, в любом случае, его не выпустим. А потом, он все это понимает. Посмотри на него, Дим, давай финал. Тебя уже никто не выпустит. Поздно. Да, погодите, тут есть. Давай. Ну, вряд ли ты меня смутишь. Дим, вот я с тобой. Дим, дай я посижу с тобой рядом. Нет, я с тобой. Нет, вот я с тобой. Завидуй. Ну, я завидую. Ты сливаешься с пением. Только, Тик, ты помнишь слова? Мне надо напоминать. Кто помнит слово провансаль? На тумбочке, да. Ладно, вспомню. Тумбочки, кошки, где у нее приходит. Здесь небосвод, словно рано алым. Здесь среди цепей, среди песков и скал. Я тебе спою, мой неверный брат. А земле другой терра Провансаль. Там среди лесов топает даль, а в тени собора нетленный свет. Там колась вера моя, как сталь, ей служить до гроба я дал обет. Вскипела по порту морская пена, но в землях чужих славил я неизменно терра-мэ. Там сбегают замки по склонам, аль в купол небес, что глубок и чист. Там ветра звенят от руварских аль, там латинский гимн разрывает мысль. Любить и петь, святой вознося хвалу. Тот, кто там рожден, презирает смерть. Тот, кто там рожден, и в неволе плена пред нею одной склоняю колено. Эраме, эраме. Там на площадях и монах, и вор, из единой братины пьют вино. Там с душой плоть развязала спор, там любовь со скезой сплелись в одно. Струится шел золоченый крест и червленый лев. Там сильнее клятвы закона долг, там Господь любимей, чем лица дев. Возьми мою плоть, мне не будет больно. Возьми мою жизнь теперь, пока я помню. Она витражами звенит хорал. Там рукалась вера моя, как сталь. Там рыцарь белоснежный хранит грааль. Там рукалась вера моя.
Там моя земля, раз. Я не пил года три, я не помню текста. А желание не успел? Конечно. На самом деле он спалился. Коньяк. Он умеет произносить и петь. Джон Ди! Я просто не знаю. Не знаю, не знаю. Я не все песни помню. Нет, сейчас поет он. Джон Ди я слышал, а вот истину я сегодня не слышал. Я получил удовольствие. Хоть в твоем варианте. Я понял. А вот тут на самом деле сложная задача, называется «Вспомни все аккорды». А где Башар? Где-то. Потому что поединок Финнера Дайсуана ты тоже не услышал. Где Башар? Поединок Финнера Дайсуана я не то, чтобы очень сильно люблю. Я услышал Башар. Спасибо. Это было нежно и прекрасно. Шикарно. Орлы были летающие. Так, куда делся Гест? Уже сейчас герметично. Гест там. Ну, здорово. Теперь так называется. Ладно. Так, скажи, что меня пропустишь. Я буду. Да. Очень. Тим, я не вспомню эти аккорды. Здорово. Джон Ди! Я стеклянный, вы были. А! Ты сказала, что ты играешь? Играй. Нет, я же успокоюсь, пока кто-то не сыграет. Я прицеплюсь. Укушу за ногу. Ты представляешь, как больно могу укусить за колено. Под колено. К сожалению, я не писаю, я только золото. Сейчас, один момент, я вспомню аккорды. Посмотри, тут рядом. Нет, это колено отлично, я не спорил. Последняя стимовская гораздо аппетитнее. Но, прежде чем добраться на колено ответственного работника комитета, тебе надо придется делать это с ним. Андрей, это Тайра. Он оценил шутку. Так, товарищи, примите кто-то ценный артефакт, мне надо немножко вдохнуть кислорода. Я его не возьму, у меня уже руки дрожат. У меня не дрожат, но надо куда-нибудь взять. Пить. Да. Так. И меня снимать не надо. Почему? Ты так хорошо. No camera. Ты так хорошо удобно. Поехали. А, еще глоток коньяка, извините, чтобы вспомнить все. Аккорды я вспомнила. Я в то время на песнях Лоры и Жена учил разные аккорды. То есть самые необычные, самые. Ну, я тоже не умею. Аккуратно. Зеркало оперение, чья грудь я ждала. Кто ведал направление, чья легкая рука ее сквозь облака смогла направить к цели, что стрелок шепнуть успел, когда он взял прицел. Следом загадки птичьи.
Нет, ужасно. Нет. Не, ужасно. Пропускай, ужасно, да, но ничего не проебано. Кстати, вот эта ситуация, когда да, минорная вещь заканчивается на мажорный аккорд, называется пикардийская терция. Ты кому говоришь? Это я так в пространстве. Мне это просто недавно поразило совершенно. Человеку с камерой. А, ой, меня снимают. А ты что? Смотрите. А я был в кишане ужа. Да-да-да. Русское дело сделать вот так. Да-да-да. О, нет. А как говорится, барабан? Чудовище. Игра. Да. Дай одну песенку. Спеть одному замечательному. Я не смогу. Можешь. Сможешь. А что ты от него все пьяные, ты тоже? Хочу одну песню. Какую? То, что он сможет сыграть? Параболу. Это вчерашнее, что ли? Ну, параболу, как вариант. Параболу он мне выговорит спокойно. Тимофей Че Гевару. А все уже. О, Че Гевару. О! Да. Он созрел, да. Да. Аккуратненько. Так, ну вот здесь точно камеру не мне, потому что, блин... Тим, могу подвинуться, могу даже сойти. Не попаду. На этого. Да гитару ему. У него гитара, у него, в принципе, руки должны хорошо. На, нацельтесь на него. Давай. Камеру? Да. Я жду его. Ты не смотришь, Дим, ты в моих руках сегодня? Не матюкаемся здесь, пошел. Ты и симпатичная девушка. Я хотел сказать красной юбки, но выяснил, что это не красная юбка. Господа, вы слышали фразу? Не матюкаемся здесь, под столом спит ребенок. Кстати, да, это Тикинсон. Да, пусть спит, не скажут. Господи. А пусть бы спит, так мило. Это ангелы ночи нам шлют подарок ржавый крест. Серый камень предо мной стоял стеной в старый храм. У меня больше не на что, просто голос. Старый храм. Ты старайся, все нормально. Больше страсти. Столетий поросло полудикими цветами, пыль на стены нанесло сумасшедшими годами. Пять столетий я там не был там. Старый храм. Старый храм. Нож блестит на алтаре, черный ангел над стеною. В этой бешеной игре все былое не со мною. Плачут демоны на крыше Нотр-Дама. Старый храм. Старый храм. И померкнет свет, там бывает так нечасто. Ты оставишь здесь свой след, пусть уходят все несчастья. Сзади бред, вокруг лишь просто старый хлам, древний храм. Фанатки, не сбивайте господина. Забей. Извините. А, господа, у вас сигареты с зажигалкой? Я ее... Зажигалка есть, сигарет нету. Я ее уже года три, к сожалению, не могу успеть полностью. Я не помню. Тимка. А я же ее так и пою. Тим, да пой, что ли? Или индюком станешь. Да пей что-нибудь или будешь индюком. Да пой, точнее, да. Ну ладно. Этот товарищ, я его давно хочу на икон вытащить, а он собака все никак не вытаскивается. Извините, ну вот надали вот уже. Просто я смотрю, что у меня. Если я ближе подойду, то будет. Давай. Давай.
на Чорногорі стоїш, Полтава є дуже гарно, в тебе ноє, а із файною, і стаж не файно, чи ти мост не реп, якби ти була синиця враз, майнула б все, бо тобі одразу скажеш, якщо боїшся, що чути, але робили вулиця, мацю швайку, вікну промочу, різ море стіхе, дорога навела, таке щось таке собі гадає, і жодна страша вимагає, наче та корова, в нього хижа посушка зразу, а ми я ворові, чтемо гроші, він дає пакет, раптом чесно думку спала, каже, їдь вон на венкет, вхамуюся, благаю. Кажется, если человек, проходящий камеру, будет танцевать. Сиділи в ресторані, поїхали в Тецьк, трапив знову ліхтарі, китаєць Васі, трапив знову дискотека, кава, бута, цигара, через декілька хвилин починається смара, у когось промила швайку та подрощила зуби, довго бігла понад клубом і подалі відсюди, за тобою жили ці тачки, люди та собаки, а тих майже розвезло, навіть обійшлось без страхи, не боюся, влажаю. Заблукались квіти, блакитне небо дивиться, очі відкриті, хамувалися назавжди. Чья камера? Кому передавать? Я говорю, ты распоешься, споешь мне песню. Вчера вообще моя, но снимают там. Снимают все. Передаю. Да. Танцуют все. Если ты слышишь, то у меня голос сейчас. Зачем? Это уже не по-моему. Снова отдаю. Ну это что-то на твой выбор для меня. Держи. Нет, Тима если поет, то лучше не перебивай. Ты потом тоже споешь. Ты же попытки слиться. Там в амбарах навалом зерна, так что драться друг с другом не будем. Здешний скудный запас пусть останется людям. Ночью торопливыми шагами мы покинем город Гавель. Мы покинем город Гавель. Мы покинем Гавель. Самый отважный, он один знает путь, и он нам укажет. Верьте, верьте ему, словно мне, даже больше, чем мне ему верьте. Вы послушайте, как он играет на флейте. Ночью торопливыми шагами
мы покинем город Кабель. Мы покинем город Кабель. Мы покинем Кабель. Шаг на пути к новой жизни. Там за морем, в чудесной стране, будем жить мы, не ведая горя. Надо только сперва перейти это море. Ночью торопливыми шагами мы покинем город Кабель. Покинем город Кабель, мы покинем Кабель. Перфекто, сеньора. Я вспомнил, что я забыл спеть. Песню. Нет, спасибо. Надо. Дима, победил. А мы теряем здоровье. Передаю кому-то камеру. Ну, последний. Давай передам. Подержать еще один инструмент. Хорошо, кто-нибудь камеру приходите. Разобрались там? Да. Можно взять? Ой, спасибо. Горбатый карлик рыдал в таверне. Большая роза. Ты внезапно вспомнил. Прошу. Держала крепко все то, что в жизни необходимо. Встречали ласковые, как гейши, портовые города. Забыла в кайф, но чужие крылья свистели мимо. Полет журавли, катавший прям, как и тысячу лет назад. Мирозданию плевать, кто в небесный сад, кто на Ари. Все равно полет журавли, как прям, как и тысячу лет назад. Улетай, журавушка, улетай, сайонара. Где сайонара? Сайонара. Всем умным мира, чьи морды сали, чьё право света. Питаться чужими живыми снами, давясь гробовым куском. Смурно и слепо, как вошь в окопе, грызён солдата. А с тобой всё будет больно и просто, как укус гремучей змеи. Проснёшься ночью с угрюмым знанием, что взлёт доступен. Навстречу радугой брызнут режут щеки твои. Лети, журавушка, грудь вселенной, туда, как бубен. И полет журавли, катавший прям, как и тысячу лет назад. Мирозданию плевать, кто в небесный сад, кто на нары. Все равно полет журавли, как прям, как и тысячу лет назад. Так улетает журавушка, улетает свое. Я спою последнюю песню, пойду спать. Заберите, пожалуйста. Мы, конечно, мы Не понижать градус. Кто виноват? Не понижать градус. Что делать? Не понижать градус. Кто просрал все полимеры? Не понижать градус. И кто там все виноват? Не понижать градус. Если очень хочется, нельзя, но очень хочется, то можно. Да. Вообще-то не коньяк, его комната. Время идет, не видать, пока на травице наши эры.
лучшее занятие для мужика, чем ждать и крутить верньеры. Ведь нам без связи ни вверх, ни вниз, но до воздушных змея выше нас не пускает жизнь, а ниже мы умеем. В трюмах голов, как золото инка, мечта дрожит паутинка. Слева канал, направо тюрьма, напрямую с ума. А здесь прекрасно в нем или лишь куда уходит из буякиля. Не удивляйся, или на так исходят с ума. Плохо, коли на связи обрыв, господа дне колодца. Кстати, выползли из норы, а что еще остается? И там попали на вас столба, скорчится неказисто. И если весь запоет в зубах, то значит небо зовет связиста. Вспомни, как было, глубоко зрады, мертвую глушь собачьего храма. И не слону, не темел с руки казенный листок. Помни, как вдруг искрящимся жалом по позвоночнику пробежала самая звездная, самая звонкая из 600. Затылок чугунный мир шепчет тебе «Останься!» Но ты выходишь там за дверьми и ждешь своего сердца. Но к этому миру глаза швырнуть, пеплом своих пристанищ. Крикнуть ему «Я поймал!» Последний привет на всех языках. Что ты не выпадешь шанс, и некто святой придет спасать твою душу. Ты встанешь, схватишь его за груди и будешь трясти, как грушу. Ты скажешь, мне не надо спасительных слов, их своих у меня как грязи. Мне не надо ни стен, ни гвоздей, ни колстов. Слышишь, дай мне канал связи. Сложные муки, тонкой настройки, кокон в пространстве, сам себе волк, товарищи князь. Каменный пес, персона нон-грата, вечный дежурный у аппарата, ждет, когда небо вспомнит о нем и выйдет на связь. Что-то мимо нас, мимо нас, мимо нас, по касательной по боку. Ты не прячься, небо, не уходи, или уж отпусти совсем. Скрестишь это запутающий глаз, нанеси мое облако. Ты не сердись на меня, это я так пошутил, не сердись. Спать. Пара-пара-па. Спать! Да не пара, а спать! Спать. Спать. Всем спасибо, было клево, да? Варвар, слушай, здравствуй. Опа, варвар вставил?
Не, ну можем, в принципе, но... А двоих? Ну, я вспомнила. Нет, а я или моряка. Какое построить, пожалуйста, инструмент? Да. Всего лишь какие-то... Не подмогут. Волки в 4 часа официальная программа закончили. Мы всего лишь... По волковским меркам, мы всего лишь час еще тусим. Хорошо. 10 утра. Там очень напряженный график. Антоний, это я! И ты ложишься. Я ложилась стопудово. А я не знаю. Да. Однажды ранним утром и предрассветный час, когда голом кичи не слышу, расстался девы трое, тихий нежный глаз, сладка рысы, так говоришь. Германали, германали, супругом будь моим, подарю тебя всем, что желаешь. Все то, что сердце любо, получишь все жены. Лишь от этого, да или нет. Твои ли станут мельницы от дива до терна, только вернова их из меди и червленой. Народ, может, кто-нибудь лучше другой пропустит? Или помогите, что ли? Вот сейчас сказать, я уже дал. Я не кажется, я уже пел. Не призываешься на эту. Не, мы тебя не помним, я пришла. Ну ладно. Не то, чтобы не можем, мы тебя не помним. Не, я опять не буду. Продолжаем. Эх, как я вас всех ненавижу. Твоими станут мельницы от Тила до Терна, зернова их из меди червленой. Колеса их не сыщешь и чище серебра, только жалься на девой влюбленной. Германали, германали, супругом будь моим, подарю тебя всем, что желаешь. Все то, что сердце любо, получишь все же не, лишь ответь мне, да или нет. Ну, что вы хотите от первого вагона? Пора-пора-спа. Дядечка. Народ, давайте кто-нибудь поет другой. Честно сказать, уже все. Сил нет. Тузик сдул. Тузик сдул, да. У Тузика тоже есть свой. Мою камеру мне же. Ну я отснял то, что мы. Надо было раньше. Вот же. Ну ладно. Я не знаю, какие там фотки держимают. Вновь свой девиз поменяла знать. Среди девиз на фантазии. Западные коллекции на восточной степи. Народ, передайте привет Ютубу. Слякать чехование на дежурных щеках. Если им еще по кайфу, значит рано. Дизлайк. Снимай нездешние ревеспи. 9 грамм любви с хрустом между бровей. Слышишь, не зови меня, не пой, соловей. Мне все равно не хватит сил, чтоб платить эту дань. А в день, когда известен час твоих похорон, звонкую улыбку, как в обойму патрон, встань, моя латунная религия, встань. 100 грамм с прицепом деревянному богу через левое плечо, чтобы он вспомнил про меня там за краем.
косый погон, кривые хари святых, буквы экраны, скользкий ком правоты, катится повальная похабная хволь. Правильное слово, как тифозная вошь, и если ты согласен, значит ты не живешь. Спорь, моя упрямая религия, спорь о том, что если выбрал место, так на нем и стой. Не меняйся в свете, коль билетик пустой. Пусть меняет место, кто пойдет за тобой. О том, что лучше задохнуться, чем дыхать этот дым. О том, что лучше быть коричневым, чем голубым. Бой, моя неверная религия, бой. 100 грамм с прицепом деревянному богу через левое плечо, чтобы он вспомнил про меня там за краем. Под глубоким морем, под высокой горой, рой, моя подземная религия, рой. Значит, небо близко, если пальцы в крови. На жиденькие корни разрешенных надежд, режь, моя булатная религия, режь. Рви, моя звериная религия, рви. Стекла на глазах и ничего впереди, но жди, моя гремучая религия, жди. Мало ли возможно, если кончится век. Языческий блюз или космический бриз, или восходящий кондор, не умеющий вниз. Вверх, моя небесная религия, вверх. 100 грамм с прицепом деревянному богу через левое плечо, чтобы он вспомнил про меня там за краем. Уже играли, да. С этим проблема. Я уже медведя. Я практически все практически медведя успел, которые. Ты Микуха Маклая, помнишь? Вот я серьезно почти закончил то, что знаю. А Парагвай. Окей, Парагвай. Парагвай, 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 Парагвай. Парагвай. Сейчас, секунду. Это прям гирос на лучше. Весна, часа весы, дымился мусорный бак. Пустые плацы зарастали травой, а небом слово и строка не получалось никак, поскольку сам еще не знал, что живой. И я с досады, нахреначившись дурного вина, молился настичь на кровати одну. А недописанная песня оставалась одно, как безмятый часовой на краю. И спится мне, нет, не так сходится. Не-не-не, третий кусок, кто помнит про шамана? Не жалей, не гадай. И не жалея, не гадая, что же в жизни никак не отклоняется в пути своего. Физический водила гнал по небу свой трап и верил в то, что духи слышат его. Скатится голова, знание своей судьбы, олуху такой лят, руки мои слабые, зубы мои болят, горе летит, тормол, счастье подбитой ютицей. А чё кто-то местный бог, вечный пантерин, гонит планету в бок, шилом под материк, делится выяснить, как она болезная крутится. Когда тропическое небо зажигает огни, от горизонта лишь рули успевает. Водила крепче жмет на газ, поет на гуарани, пора не попсовую страну Парагвай. Его безумные глаза все веселее и страшней, его намерения предельно ясны, его надежда лишь на дюжину веселых моршней, да на хайвлении попсовой страны. И снится мне, что злые фразы горячие верны выходят сами слитками из огня. И я шаман из этой самой непопсовой страны, я пою, и духи слышат меня.
скатится голова вниз, жгут ли ветром, скоро вступит права. Абстинентный синдром, снег летят прочь, средка печу на встречи. Отчёкнутый местный бог щелится, мол, азвадам бампе за всех подвох. Виска совсем котам, все, кто еще живой, строку на него слова на речи. Все, кто еще живой, строку на него слова на речи. Ух ты ж, блин. Я еще не думал, что это смог. Все, друзья, спокойной ночи. Пара-пара-па. Спать! Пара-пара-па. Последнего героя играет. Остаться уже. Не-не, вот на этом, по-моему, мой зелень на этом сейчас закончился. По-моему. Начесали петухи бункера, распустили хайра. Хипаны казином сдавались в плен, мусора шли топом до великой стены. Прорастали шливера, как лоза, в них напилась стрекоза. Серебра исчезли этажи в миражах, и блестят твои глаза. Жить да жить, золотоглазый копейник, твори меня вновь. Спасибо, колдунья весна, за твою акварель. Спасибо вам, вешние чары, за нашу любовь. За маленький дом с видом на небо, а в небе апрель. Но защелкали замки на руках, захрустели на бортах кирзаки. Достался бункерам, на зепам паркопаны выбедла. И панам, и на этом вот и вся недолгая иллюзорная модель бытия. Оборвались небеса, с потолка и свернулось колесо. Колея, ты спасибо помогла, чем могла, ты на феньке порвала. Удела ветхой пылью рок-н-ролл на чердаках, я иглой на зрачках наколол. Маленький дом с видом на небо, а в небе апрель. Спасибо вешние травушки за липкую кровь. Спасибо вам, камушки, за вещу я вашу постель. Золотоглазый Коперник, твори меня вновь. Не все заснули, нет? Нет, нет. Я обычно пристегиваю, если кто-то хоть что-то умеет, то пристегиваю. Надо вспоминать. Кошкой в оконце лучик бисера пыли. Доброе утро мне сегодня воздастся. Три ступеньки от царства, три подковки от сивки, три копытца от братца, три попытки вернуться, две попытки остаться. С вечера полом на вокзал немноголюдный. Прощай, мое детство. А с утра без голова от короткого слова на стекле электрички.
грубой старушки, пауки, паутинки. Шалом алейхем, преисполнена грацией. Звезды колесница, я не синяя птица, три погибели гнутся. Я хочу улыбаться, чтобы не разминуться. И что сегодня Джадас нам станет горьким лекарством с песней по жизни. Так чего мне стрематься, белой кошки в окрошке, парус надежды. Дыркин тоже закончился. Лиговка? Да. Вот, потому что больше просто не помню. Я сейчас помню наизусть только две. Оставляю скрозники, скрозник, компьютеры, компьютер, город. Знаешь, Лиговка, знаешь, оставил бы мастера. Лиговка такую же Дыркину на этом приехали. На крайний ход он добился. Ну, он уже не крайний. Нет, тебе бог, кстати, я не сыграл. Ну, раньше было. Лука невероятная. Ладно, Нарольевич, на самом деле я сейчас играю еще одну и тоже иду отдыхать. Я уже дико извиняюсь, но уже давно уже да. Не, на самом деле пора разбираться, поэтому я просто как раз народ будет. У меня с комнаты народ будет уезжать, мне надо ключ у них забрать. Сейчас ты же какую комнату в квартиру сделать первую? Его злые, блин. Плюс один. В союзе бомбов. I like it. Дислайк. Дислайк, да. Я был про дислайк. Пошли по романтике тире лирики. Может, заодно колыбельная будет. Только не колыбельная. Да нет, она не колыбельная, она по-другому называется. Не важно, ничего не было такого. Кулихан. Леденок, твои щеки сильны в исчезающем золоте дня. Близок час восхождения луны, сколько стрел ты пустила в меня. Отчего же я жив до сих пор, роза ночи, ответь. Я не в силах молчать о тебе, я не в силах не петь. Полнолуние ждет тебя, ведьма ночная. Кому ты теперь ворожишь? Верес цвел на закатных холмах среди руин и заброшенных стен. Я искал путь не в здешних мирах, я хотел разорвать этот плен. Но бываю такого сильней, чем холодная сталь. Плен цветущего вереска, взгляда немая печаль. Полнолуние ждет тебя, ведьма ночная. Кому ты теперь ворожишь? Берег пуст, я вернулся назад, позабыв назначение пути. С неба льется сверкающий яд, леди ночь, я молю, отпусти. Я отравлен луной, твоим взглядом и взмахом руки. Равнодушие бы небо и омутом стылой тоски. Полнолуние ждет тебя, ведьма ночная. Кому ты теперь ворожишь? Так, вот народище. Звоняюсь дико, но надо бы. Где тебя в Киеве послушать? Да, где сейчас в Киеве можно? Значит, народище, через две недели будет квартир Мэнсон мой на самом деле, но играть я там буду, правда, не ролевой, а свои вещи, которые играл в пятницу в 12 здесь. Вот.
было 3 человека на концерте. Итого, где это, как это? Итого, это группа ВКонтакте. Мэтт Гатутани.